Больше 8 лет мы этим занимаемся, проводим наш фестиваль. Это все сделано для, в принципе, для вас, для молодежи, для того, чтобы вы могли пропустить, собственно, увидеть какие-то проекты, поговорить с интересными людьми. Пожалуйста, общайтесь. То есть это как раз тоже может быть, найти интересных людей, которые промотивируют вас развиваться. Вот. Ну, это все проводится тут в Шо плюс Плюс, в Коворкинг-Ай-Ко, Мы очень рады, что на место делаем все на свои площадочки. И надеемся, что вам тоже тут понравится. Вот так вот. Я хотел бы дать э, слово нашему информационному партнеру, вот. который очень такой важный. Прошу партнера, где он? Вот он. Здравствуйте. Я представляю паблик «Типичный Кировоград». И первое, что хочу сказать, всем удачи, всем хорошего настроения. Мы не первый год поддерживаем этот ивент. И хотелось бы, чтобы с помощью таких ивентов IT-отрасль у нас в городе развивалась, не стояла, чтобы появились новые таланты. И кто знает, может в будущем у нас тут появятся аутсорсовые компании, люди будут работать, то есть развиваться уже и получать за это, помимо мотивации, еще и материального вознаграждения. Типичный Кировоград всем желает удачи и чтобы этот ивент запомнился вам до следующего года. Спасибо. Ну, хотелось сказать, что аутсорсинговая компания у нас уже есть, так что все уже намного более позитивно, чем было когда-то. И прежде чем я как раз передам микрофон человеку, который представляет одну из хороших компаний нашего города, которая активно заинтересована в развитии всего этого дела, хочу сказать, что тут вот, до 11 часов, вот как раз у нас тут есть Реакл, Майнфлекс, если еще, в принципе, там ребята, мы можем подходить, они сделали там фексапод и некоторые другие штуки. Пообщайтесь с ними, узнайте, как они это сделали. Потому что ну, общение это то, что нужно программисту очень сильно, чего нам не хватает. А... Ну, а теперь хотелось бы, чтобы больше вот про Лего и про другие вещи рассказал нам очень хороший человек. Он расскажет про себя и доставится очень сам. О себе рассказывать не Там я представитель компании Оникс, наш баннер там стоит возле входа. Поэтому, если будет интересно, приходите ко мне. Я здесь не, в основном не то, чтобы рекламировать себя, а за то, чтобы поддержать коллективное развитие города. Я очень рад, что романские с коллегами это все организовывают. Такие мероприятия для нашего города очень важны, потому что они двигают всю тусовку, заряжают молодежь, чтобы создавать великие вещи. В частности, здесь мои коллеги создали небольшого ну, робота, не робота, поделки из атомных э, инструкторов с названием Tesla. Они расскажут, что с помощью можно сделать, особенно ее заключается в том, что маленькую плату можно программировать на JavaScript. И это первый шаг, на мой взгляд, чтобы робототехника шла в массы. Вот нулевой шаг, это вот Лего Майнштурмс. Вот мне самому робототехнику очень нравится, хотя я, по сути, никогда не занимался. Вот. Но мне хочется это все дело двигать. Ребята расскажут потом более подробно, подходите к нему, они там стенд. И после этого мы эту конструкцию подарим и в качестве приза. Роман расскажет за что победители какого-то сегодняшнего мероприятия, да, имени компании. Вот. А сейчас я бы хотел представить наших друзей, с которыми мы, ну, лично я с ним недавно познакомился, я не знал, что этот клуб существует давно. Э, в Новой Праге, рядом с Кировоградом, существует клуб ну, уже много лет. Сейчас Лариса Александровна о расскажет. Вот эти ребята принимают участие в международных конкурсах не только в Украине, но и в других странах. В Америке, я знаю, в Дубае ездили. Вот. И они занимаются, ну, на мой взгляд, несколько невероятным, потому что, кажется, для нашего Кировограда, они строят роботов из детских конструкторов вот. Лерга. Я сейчас передам слово Ларисе Александровне, чтобы она больше рассказала о своем клубе и своих подопечных. Я надо приветствовать всех участников фестиваля. И хочу сказать, что когда-то и наши дети тоже участвовали в этом фестивале. Он проходил в кибернетическом колледже, только начинался. И сегодня я вижу таких, ну как бы в интернете я смотрела сайт и вижу, что там очень серьезный формат этого конкурса, Тут много программистов. Мы, понятно, еще только начинаем и э, занимается в основном э, объектно-визуальным программированием. то есть, ну, скажем так, не так серьезно, как вы, но стремимся к программированию. Как школьный учитель могу сказать, что сейчас программирование в школах находится на очень низком уровне, потому что этому практически не уделяется внимания. И очень приятно, что есть такие программисты в Кировограде, которые хотят сделать больше. Наши дети занимаются э, лего-программированием программи... в э, среде, которая называется MyStorms Education и в основном позволяет из э, готовых моделей запрограммировать их таким образом, чтобы они выполняли определенные задачи. Ну и э, от себя хочу сказать, что в этом году мы были в Америке и э, что хотелось бы для нашей страны, что бы хотелось для нашего региона, понятно, что Америка очень богатая, развитая и серьезная страна, и для молодежи там делается очень много. Ну, по крайней мере, по робототехнике люди собирают, конструируют и программируют их на очень серьезном уровне. Я думаю, что сегодняшние проекты, которые представили вам дети, позволят такой ну, своеобразный интерес к этому вопросу, ну, скажем так, развить. Все, что вас интересует, мы можем помочь. Я знаю, что этих роботов, которые мы программируем в среде Microsoft Education, Microsoft Education, можно еще программировать в среде C++. Но я, к сожалению, не владею, поэтому я предлагаю всем желающим разобраться и ну, Возможно, ясно, Андрей засмеялся, может быть, это как-то, ну, в общем, для меня как не для программиста это что-то, ну, скажем так, из другой оперы. Ну, по крайней мере, я вам призываю сотрудничество. Спасибо. Ну, в принципе, осталось мало, осталось рассказать вам, что сегодня будет, когда именно. То есть в 11 у нас начинается начало прокатара. Ну, я вам покажу, что это такое. То есть ну, у нас такой необычный хакатон, то есть он запрограммированный, скажем так. И я вам покажу, как, как бы пройти первый уровень этого хакатона, чтобы вы поняли саму идею. А потом мы в принципе разобьемся по командам и ну, начнем, начнем, собственно, хачить. Мы будем хачить где-то до часу, потом у нас спится брейк, потом у нас вторая часть хакатона, когда самые как бы молодцы, начнут соревноваться индивидуально и посмотрим, кто из нас победит. Ну, а где-то в 17 начнется защита проекта. То есть это вообще отдельный этап, это не относится к Академии, это люди будут презентовать свои работы. Есть интересные работы, поэтому можно, в принципе, тоже будет идти посмотреть. И это будет до 19.00. То есть мы призовем все закончим, и в 19.00 вы сможете идти домой. Вот такое расписание, если какие-то вопросы, у нас тут есть WGT Team, где можно, собственно, нас все узнать, спросить и все такое. Также у нас есть водичка, печеньки, можно кушать, можно общаться, и можно еще и с людьми общаться, пожалуйста, не обидите внимания, они вам расскажут много интересного, учитывая их большой опыт. У меня, в принципе, все. Спасибо вам. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Да, да, да.

Faccio te, costava te, trovo io. Faccio te, nave, ti trovo io. Pumierrai, puoi arrivare. Pumierrai, puoi arrivare. Pumierrai, puoi arrivare.

私はこの日は気をつけに行くからね。<laughs> <laughs> Робот, э, имеет, э, робот имеет два э, рывка. Э, они помогают. Работаем, э, а потом э, он Он управляет рукой, а то есть забивает, э, э, Тут используются три датчика: датчик ультразвука, и датчик.

Що? Так, Це собачка складена з нагору великого майстерця вітри. Як вона працює? Вона рухається по периметру і коли бачить перешкоду за допомогою датчика ультразвуку, то спрацьовує сервомотор і вона начебто кусає того, хто хоче до неї підійти.

Проєкт, який ми їздили в Америку, наш проєкт був допомогу дітям з особливими потребами і ми хотіли, щоб діти з нашої школи зрозуміли, як це тяжко писати таким дітям. Тому ми зробили такий пристрій, він закріплюється на так, І ось ви бачите один сервомотор, який на шестерні створює коливальні рухи. Це і ось. Такі поливальні рухи, і коли е, береш в руки ручку, це дуже важко. І е, взагалі, ну, я сам писав, і ми, ми всі писали, як хоче, що ми писали? Диктант. пробачте, забув, Ми е, всі писали диктант з допомогою цієї руки. І коли береш ручку в руки, це важко і взагалі зрозуміти, е, про що ти писав, ну, прочитати майже неможливо. А Можемо такое. Конечно. Да. Или это просто модель дома? Не работает. Ну хорошо. Смотрите, это... да. Смотрите, здесь все желающие могут прийти попробовать, попрограммировать робота, вам расскажут, как это делать. И даже если начнется хакатон здесь ребята еще останутся на какое-то время для того, чтобы все желающие могли сами попробовать заставить робота выполнять какие-то команды. JavaScript уже давно вышел за рамки браузера. То есть на нем можно делать бэкэнды, фронтенды, программировать в том числе микроконтроллеры. Наш проект, он по сути должен показать, что на JavaScript можно запрограммировать микроконтроллер, который будет считывать данные с акселерометра и данные с датчика шума. Мы все это дело объединили и по факту сделали игрушку, которую можно управлять через акселерометр, а по геймоверу, когда игра закончена, по хлопку, делая reboot игры. Все это дело сделано на чистом JavaScript и сделано с 2 дня. То есть это показывает возможности того, что JavaScript – идеальный язык для быстрого прототипирования, скажем так, минимально рабочего продукта. Все это дело можно у нас увидеть за стойкой, если кто видит и посмотреть все это дело в работе, узнать технические нюансы. контролирует на общем шуме. Да? Все, вот. Все это дело сделано на JavaScript. типа то есть по серверу постоянно посылаются данные на браузер. Браузер их принимает, и уже в зависимости от того, какие данные были приняты с акселерометра, он уже управляется самим кораблем, который летает. Это да. У нас была идея сделать арканоид, но потом мы решили сделать классику. Ну, Арканоид это тоже классика класс. мира. И я согласен, что Space Invaders это большая классика, чем Арканоид, конечно. Да. Так, а мне убили. Ну как же? Хорошо. Молодцы, я желаю вам удачи в JavaScript и вот. везде. И считаю, ну, все-таки это будет хороший подарок. подарок, да, людям, которые желают себя как в робототехнике, так и в JavaScript-технике

Круто. Она не пашет. Не пашет. Блин, снял. После этого не пашет. Помахаем. Есть. И опять кто-то в очередь стал. Да, да. Сил. И это вам как бы небольшие вкусные подарки на обратно конфеты. Это тоже? Это все вам. Это все.